Бриллианты – лучшие друзья женщины, произнесла когда-то гениальную фразу гениальная женщина Мэрилин Монро. Конечно, мужчины раньше догадывались о милой женской слабости ко всему блестящему, преподнося своим любимым роскошные кольца, серьги, браслеты, и никогда не попадали в просак. Мэрилин Монро была права. Украшения для женщины – лучший подарок, который только она сама себе может пожелать. Их можно подарить к любому празднику или просто преподнести в знак любви. Они не выйдут из моды, не вянут, не выветриваются без следа. Главное – выбрать что-нибудь особенное, соответствующее темпераменту и настроению будущей хозяйки, и подарить от души. С открытием ювелирного салона Violet Almaty у казахстанских женщин впервые появилась возможность получить в подарок не просто бриллианты, изумруды, рубины и жемчуг, а изделия самых престижных ювелирных домов мира. Сегодня Violet Almaty – первый и единственный в Казахстане официальный представитель всемирно известных ювелирных компаний Швейцарии и Италии. Авакиан, Сабадини, Адлер, Дамиани, Микамото Милано Коллекшн и Дек Гризагона – это торговые марки Hyatt Couture в мире ювелирного искусства. Все украшения, представленные в витрине Violet Almaty, выпускаются в ограниченном количестве. А это значит, что любая вещь, приобретенная в этом салоне, эксклюзивна. За время существования у салона Violet Almaty появились постоянные клиенты, ценители подлинной роскоши и престижа. В дальнейшем салон планирует организовывать выставки-показы последних коллекций, проводить пресс-конференции с приглашениями именитых ювелиров, открывать новые элитные магазины в крупных городах Казахстана. Швейцарская ювелирная компания Дек Гризагона стала первой компанией, представившей свою коллекцию в Казахстане. Презентация коллекции была организована совместно с салоном Violet Almaty. Владелец Дек Гризагона господин Грюази специально прибыл в Алматы, чтобы принять участие в презентации своей коллекции, прошедшей 30 апреля в отеле Regent Анкара. Я впервые в Казахстане, и мне хотелось бы отметить, что за короткий срок пребывания здесь я встречался со многими людьми, журналистами, и я вижу, что вы очень открыты к общению, гостеприимный народ. Я думаю, что у нашей молодой, но уже процветающей компании и у вашей страны много общего. Казахстан – страна с древними традициями, и в то же время это очень молодое государство, имеющее огромный потенциал. Я вижу у вас огромное желание создать надежное будущее для своей страны в экономическом и культурном плане. И думаю, что именно это желание созидать, развиваться, открывает новые горизонты и является точкой соприкосновения между вашей страной и компанией Дек Гризагона. Поэтому идея присутствовать здесь, я считаю, очень перспективной. История компании Дек Гризагона началась в 1996 году, когда швейцарский ювелир Фаваз Грюази впервые увидел черные бриллианты и навсегда влюбился в них. Заинтригованный и покоренный необычным камнем, господин Грюази начинает экспериментировать, пытаясь в сочетаниях камней разного цвета и размера передать их мистическую красоту, так поразившую мастера. В 1997 году он решает создать свою первую коллекцию, в которой темный цвет черных бриллиантов контрастировал бы с сиянием рубинов, изумрудов, сапфиров и белых бриллиантов. Женщины, очарованные новизной и красотой коллекции, сразу же по достоинству оценили ее. Всего через 5 лет после своего основания торговая марка Дек Гризагона стала эталоном ювелирного мастерства и завоевала успех во всем мире. За несколько лет существования фирмы было создано более 3500 самых разных украшений, и все они нашли своих владельцев. Сегодня господин Грюази является владельцем и идейным вдохновителем компании Дек Гризагона, одной из самых престижных и узнаваемых ювелирных торговых марок в мире. Его стиль – интригующие формы и размеры, дерзость и оригинальность, не боясь соединять современные тенденции с классическими, смешивая восточный стиль и барокко, используя новаторские технологии в работе, с золотом и отдавая дань волшебному камню черному бриллианту, господин Грюази ломает традиционные правила ювелирного ремесла, ошеломляет смелыми дизайнерскими решениями. Камни высокого качества и однородного цвета очень редки. Черный бриллиант трудно поддается огранке. Если для белого бриллианта на это требуется час, то для черного целых 5. Еще труднее подобрать камни по цвету и размеру. Например, чтобы собрать колье из 2300 маленьких черных бриллиантов, господину Грюази понадобилось много месяцев. В мире лишь несколько ювелиров имеют достаточно мастерства и знаний, чтобы обрабатывать темные бриллианты. Идея обратиться к черному бриллианту пришла ко мне в одной из бессонных ночей, когда в голове рождаются сотни самых невероятных мыслей.
Именно тогда я вспомнил о книге, в которой рассказывалось о самых знаменитых драгоценных камнях мира, в том числе о прославленном черном бриллианте, носящем историческое имя графа Орлова. Тогда я спросил себя, почему люди недооценивают красоту этих необычайных камней. С тех пор я загорелся идеей, и это стало началом успеха. Когда я начал работать с черным бриллиантом, мало кто верил в мой успех. Но для меня это было как игра в рулетку, когда ты либо веришь в то, что тебе повезет, либо нет. Я поставил на черный бриллиант, поверил, что он принесет мне удачу, и вложил в дело немалые деньги. Слава Богу, мне хватило на это мужества. Благодаря этому камню компания де Гризагона сегодня процветает. Эксклюзивные украшения де Гризагона в ювелирном салоне Violet Алматы. Новаторский стиль господина Грюази был сразу же высоко оценен ценителями и знатоками ювелирного искусства. Вот как прокомментировала успех господина Грюази его жена госпожа Каролина Шефеле-Шопард. «Я очень уважаю то, что сделал мой муж, так как он сумел добиться успеха за очень небольшой период в области, где сделать это не так просто, и где давно существует достаточно жестокая конкуренция. Я считаю, что своему успеху Фаваз обязан прежде всего таланту, удивительному творческому чутью и, конечно же, упорству. Потому что если Фаваз захочет чего-нибудь, он обязательно этого добьется. Он готов идти к цели, и трудности его никогда не пугали. Сегодня компания де Гризагона – это головной офис и ювелирная фабрика в Женеве и бутики по всему миру. В мастерской, где производится львиная доля всех украшений, воздух наполнен любовью к творчеству работающих здесь людей. Именно сюда господин Грюази приходит с эскизами новых украшений и передает свои идеи талантливым мастерам, которым предстоит воплотить их в драгоценных металлах и камнях. Изделиями де Гризагона не прочь украсить себя многие знаменитые персоны. Имя компании закрепилось на Олимпии в мире высокой роскоши. Эта торговая марка уже завоевала признание в Соединенных Штатах и Европе. Ее шедевры продолжают покорять сердца людей во многих странах мира. Это и есть лучшее доказательство успеха де Гризагона. В Казахстане эту торговую марку представляет новый ювелирный салон Violet Алматы.